Ну, Антус, и сегодня я опять снимаю Drag Racing. Только сейчас я просто покажу твою машину. Она выглядит вот так вот. Ее название я не помню. Но, не помню. Nissan Skyline. GTR 33. Короче, такой. В нем полноприводный. 6 коробок передач. 6 переключателей, короче. 6 скорости. 324 силы на тонну. И обычность мощность двигателя 462. Тут объем двигателя литров 2,6. Масса его вообще тонна, 1,5 тонны, короче. Зацеп у него так маловато, 142. Все, в принципе, поднимаем. У меня 104 тысячи кредитов и 42 бакса. 20 каких-то монет, там игровых каких-то еще. 15 коронок каких-то и 10 каких-то вот этих фигурок. Это там турниры всякие, все такое. Сейчас я думаю, пацаны, с вами тоже буду кашлять, просто я болею. Сорян, тоже буду кашлять, просто я болею, я приболел, то есть. Я думаю купить себе машину L-Custom, полноприводную, на клан. Вот эту машину купить для клана, ее сделать как-нибудь нормально, на турбинах всяких. Может, наверное, не знаю. Я думаю еще, что мне лучше купить. Я думал вообще купить приору, самую стоковую приору. Просто приору для того, чтобы не знаю, подготавливать корпус я не буду. Я хочу ее в стоке сделать хотя бы на 1000, на пару тысяч. Ну, на 2000, на 1500 сил хочу ее попробовать. Ну, хотя бы на 500 сил на тонну я хочу ее попробовать сделать. Или нет. Не, я не хочу делать. Я хочу, наверное, делать какую-нибудь машину, только заднеприводную. Я, наверное, вот это... Я, короче, Audi RS2 Avant буду делать мощный. Я хочу сделать на 500 лошадиных сил на тонну. Для того, чтобы стать там больше новичка уже. Так что я пока что буду копить на нее. У меня сейчас топливо на нуле, потому что его все расходовал. У меня 9 топлива, давайте сыграем один раз. Один заезд. Как говорится, идем в первый класс. О, давайте вот с этой прикольненькой машиной заедемся. Подскажите, что это? Это, по-моему, но эта машина никак у меня по любасу. Nissan у меня немного подлагивает. Мне кажется, это похоже на мою машину почти. Нет, нет, не моя. Просто у меня была такая же машина, только когда я еще не снимал ролики на YouTube. У меня была точно такая же, но я ее продал. Купил эту. Потом эту продал. Купил какую-то говняную, все деньги слил. И все, я на ней катался. Когда у меня была машина на 155, я ее затюнил там. Еще покатался на ней. Все, сейчас я вам покажу, сколько